Сегодня 11 числа, День Матери, поэтому всех вас я поздравляю с этим праздником. У каждого из нас есть Матерь, вот, многие из вас являются матерями для кого-то, и поэтому в этот день нужно подчеркнуть, что Мама – это молитвенница, Мама – это подвижница. Мама это помощник, это семейный врач, психолог и все вместе взятое. Так что мамы поздравляю вас с тем, что вы являетесь матерями, а всех вас поздравляю с тем, что у нас есть матери, и мы обязаны за них всегда молиться. Есть такое песнопение, что жива на земле, то есть кому, переживая, помолиться обо мне. Поэтому и мама за нас молится, и мы за маму всегда. И вот любящее материнское сердце, оно всегда, даже если дети уже выросли и не хотят вступать по заповедям Божьим, то все равно материнское сердце хоть и страдает, но все равно любит. Поэтому дай Бог, чтобы... Материнские сердца больше радовались, чем страдали, и мы, в свою очередь, постараемся в этом что-то сделать, как минимум молитвой или другими добрыми делами. Amor!